И всем вновь привет, с вами Артур, продолжаем проходить Fallout 4, ну, точнее просто играть пока, потому что по сюжету мы особо не идем. Находим местечки, разведываем их и смотрим. Так, куда бы нам пойти теперь? Вот там какая-то палаточка отображается, сходим именно к ней, почему бы и нет. По идее, самое ближайшее место. Кстати, очень хотелось бы проверить. Любопытно. Ты что, еще и как автомат? Так, установим ОД. Кто это? А, пес. Псина обнаружила врага. А я еще не обнаружил. Пес, кого ты там обнаружил? Где? Тут враги. Все на одном. Хорошая пушка. Крышечки, крышечки, крышечки. Так это нормально тут жилось, никого не трогать. А мы пришли и всех убили. Ух ты, химлаборатория аж. И подвал. Окей, заходим. Большой улья. Давайте встал все. О, ну пошло дело. Радиация тут, конечно, жесткая, надо по-быстрому. Придется принимать что-то от радиации. Руководство по выживанию в пустоши. Окей. Читать, потому что у меня тут радиация повышается, сваливаем. Так, что у нас есть от радиации? Это сопротивление.
А у меня что, ничего нету против? Ну, чтобы снять радиацию. Можно, кстати, шашлык из белки скушать, это восстановит нам здоровье. Ну, с радиацией-то надо что-то делать. Наверное, антирадин поможет. Так, но мы все равно в правильную сторону идем, так что можно по пути заглядывать в новые места, вот, например, сюда, в тот самый город. Мне кажется, во всяком случае. Ну да, он и есть. Во, вот туда надо будет сходить. О, свет есть. Ну тут, наверное, мирные ребята. That's close enough, stranger. We're a peaceful farm. We don't want any trouble. It's okay. I'm friendly. Not looking to cause any trouble. If you say so, but be warned, we're armed here, so don't try anything. Let me tell you, farming ain't easy. Out in the field all day, every day, and every minute of it spent watching your back. Farming's hard work. Won't argue with that. Blake Abernathy. Been ages since I've seen one of those vault suits around. You new to these parts? Yeah. You could say that. Good to see a new face. How about you? Ever think about working the land? What do you need to start up a farm? Well, my father would have told you it's the three L's. Land, labor, and love. You gotta have land to work, you gotta put in a full day's labor, and you gotta love what you do. Anyone who doesn't ain't gonna last long. Word of advice, though. If you do start up a farm, be ready to deal with the raiders. Why do all the hard work when you can just take what you want at gunpoint? You need to do what you can to protect you and your family. It ain't that simple. They're well armed, and there's lots of them. If I drive them off, they'll be back with twice as many men. Last time those raiders hit us, my daughter Mary tried to stand up to them. Now she's buried out back of the house. Only 21 years old, and they shot her down without a thought. That's why we need the Minutemen back. And the sooner, the better. Minutemen? Minutemen? So you know them then. You mean Preston Garvey's crew? Any idea why they haven't been around so much lately? Sanctuary. He's over in Sanctuary, trying to rebuild the Minutemen. You don't say. That's close by. If he'd only been there earlier, Mary may still be alive. I don't have much to offer, but those raiders that killed Mary, they took her locket too.
It's been in Connie's family for generations. If you could get it back, it'd mean a lot to us. Где они? Do you know where they're coming from? Yeah, pretty sure I do. One of them mentioned Olivia while they were here. My guess is they're holed up in that old USAF station. Ответная услуга. Ну, а с тобой что? Hey there. New here? Well, if you've got anything worth trading, you can talk to me. All right. Так, продадим, конечно же. Только чтобы продать. Предположим, так, я миниган с собой ношу, который весит 27. Да он какой-то слабый на самом деле. Продам-ка я его. Нет, не отменить, принять. Подтвердить сделку, да. Ну что, пойдемте по заданию сходим. Инфо, задание, зов свободы, ответная услуга. Далеко вообще? Скорее всего, не особо. Пушка у нас нормальная есть. Заныкались, а? Может быть, на горке? Да вроде мимо. Неужели у тарелки прям? Так, а спуститься я тут смогу нормально? Что там кто-то есть? Было бы любопытно посмотреть, раз уж мы здесь. Ага, класс. Сейчас обойдем. Так, так, так. Отлично.
Я явно тут кого-то видел. А вот. Hey there. Looking to earn some caps? I could use a hand here if you're all done gawking, you know. Попросить денег. I could probably help for a few caps extra. Just had to push, didn't you? 50 caps. Take it or leave it. Ох ты жадный. Чем можно help you with what exactly? I'm trying to fix this old water pump. Should be plenty of scrap in here if I can get it drained out. Но это вряд ли он сейчас согласится. Давайте попробуем. No, what are you really up to here? Like I said, for scrap. Mind your own business. You helping or not? What do you need help with? The pump isn't in top shape, but it should at least start. There must be some leaky connections flooding me out. Think you could fix them? The leaks will be underwater. Look for bubbles, and you should find them. В воду. Что ты нашел? There we go. Новая татуировка для лица. Окей. Ну, что-то ты нашли. Так, значит, вот они, трубы. А, вон пузырьки. Попробуем осторожно спуститься. А как я потом выберусь? Хрен с ним, посмотрим. Ой, радиация-то пошла. Чего-то я тут ничего не вижу, потому что темно. Я думаю, придется загружаться. Поэтому я спокойно плаваю и ищу, где что-то есть. Такие плывем за трубой, за трубой, за трубой. Уже очень глубоко. И ни хрена не видно. Что это за жесть? Хз, хз, еще и тонуть начал, замечательно. Теперь давай. Ну и хрен с ним. Так, значит, надо найти постель, чтобы переночевать хотя бы до утра. Ух ты, это крутая пушка с прицелом. А других мест с пузырьками я и вовсе не вижу. А, может быть, там, под этим. А, вон, вижу. Вон еще одна. И где же еще? А, вон там. Угу, понятно. Тогда резко. На ускорение, на ускорение. Давай, давай, давай. Кошмар.
тут же должно быть. В чем дело-то? Вот он. Давайте быстренько. Пес, что ты тут делаешь? Зачем ты сюда залез? Так, ну тогда примем еще антирадин один, и все будет нормально. А, это еще и здоровье мне убавило. Как же здорово. Еще антирадина на все не хватило. Класс. Радиация, что-нибудь без радиации. Съем готовый завтрак, какая разница, не сильно там радиация повысится. Зато вот и светать начало. Так, мы поехали, все сделано. Мужик. Hi, that's a ticket. You do the honors. Hit that switch on the end of the pump. Так. That's done. Just listen to her go. Wait a second. Did you hear that? Do this. Help me! Всего 10. Come on! Maybe if I close off this intake, I can get enough pressure. Hi, Meyer looks. I guess I shouldn't be surprised that stirred him up. Anyway, I still got some tinkering to do on this thing. Shouldn't be too hard now, though. Thanks for pitching in. Here's a little something before you clear out. Где, кстати, лазерные пушки? А хрен знает где. Кстати, да. Вот это будет хороший выбор. И здоровье, кстати, восстановилось. Так, больше ничего тебе не надо, точно. You mind? I'm busy here. Там есть лифт, я посмотрю. Значит, ты так радуешься.
Hey there. You mind? I'm busy here. Ну, занят, так занят. Ладно. Sweet. Закрытых ящиков. Nice. Короткий гладкоствольный с патронником. Ну, патроны я возьму, это мне не надо. Может, в терминале что-то написано, что он тут делает? Журнал поставок. Образцовые обелиски в конце, да? 108 тонн. Хз. Отличное место с подходящей командой. Держать оборону можно без проблем. Торговцы проходят достаточно близко, чтобы стать легкой добычей, но достаточно далеко, чтобы нас не обнаружили. Только вот затоплено тут все нахер. Еще бы, иначе было бы слишком идеально. Тот громадный дренажный насос вроде не поврежден. Если повезет, он даже работает. Завтра осмотрю его получше. У меня уже есть повод его убить. Не... Не все так просто, но насос не в таком уж ужасном состоянии. Надо бы сходить за инструментом, но уже поздно. Сегодня вечером еще повожу с ним, а утром отправлюсь в путь. Теперь все пойдет легче. Хорошо, кувалда есть, хотя тащить ее сюда было охренеть как тяжело. Все крепко приржавело, но пары хороших ударов кувалды решили эту проблему. Но такие жуткие звуки были при каждом ударе. Честное слово, такое ощущение, что там внутри... Кто-то есть. Почти все подключено и залатаны все утечки, что удалось найти, вернее те, что над уровнем воды. Учитывая все эти звуки, что оттуда раздаются, я туда и шагу не сделаю. Пожалуй, вернусь обратно и притащу сюда одного из новеньких, заставлю его этим заниматься. А воспроизвести запись это... Ладно. Так, сохранимся. Эй, петух, ты где? Что? Страдай, говнюк. Что далее? Херня работает. По идее, она, наверное, что-то должна откачивать. Можно, конечно, нырнуть и посмотреть, что там есть. Потому что сейчас день, и я под водой хоть что-то смогу видеть. Потом умереть и загрузиться. Давайте, например, спустимся на лифте. Почему? Мне
подводный костюм, конечно, не помешал бы. Можно на какое-то время просто подождать, чтобы вода спустилась полностью. А может и нет. Ну понятно, понятно. Пойдем дальше по заданию. Так, ну совсем близко. Похоже, и правда к тарелке надо. А вот и метры появились. Замечательно. О, жуки вам тоже надо. Тоже за компанию. Засирают меня тут радиацией. Сначала тарелку осмотрю. Не хочу внутрь заходить. Ого, милый противогаз. Возьму. Может даже одеть. Так, предметы, одежда. От радиации зато помогает противогазная маска немножечко. Нет, это не та, у него другая совсем одета, я ж вижу. Это можно выкинуть. Можно выкинуть. Да, вот этот. Класс.
все тогда. Излюбленное занятие этих ребят — заниматься чем-то с манекенами. Не хватает женского внимания. Ну, поехали, посмотрим. Блин, плохо, когда у меня кончатся эти патроны лазерные. Вот тогда я начну грустить. А пока пушки классные получили там за квесты от Братства Стали. О, как. Если тут есть одна ловушка, значит, есть и не одна. Так, терминал средний. Могу я его взломать? Кстати, могу. Rocket Command Vein. Нет, еще разок. Найс. Журнал входа в систему. Окей, неинтересно. Ежедневный инструктаж. Доступ в центр разведки строго запрещен офицерам разведки, аналитикам и старшим офицерам. Нарушители будут отправлены под трибунал. Что-то я явно открыл. What the? Кто-то тут есть, да? Who's there? Sweet. Так, патроны, деньги, патроны, патроны. Ядерная батарея. Не запалили. Патроны, осколочная граната, осколочная мина, штыковая укрепленная, двоенные пули. Жалко, его в столсе нельзя убить. Фух, ну хотя бы один попал. Запалили? Похоже, что нет. Тихое оружие. Здорово. Это было awkward moment. Может, на собаке был ошейник, цепочка? Та самая цепочка. Видимо, нет. Red X. Это что? Бутылка ликера. Тут столько алкоголя, можно замутить неплохую пати по смешиванию алкоголя. Yes.
Меня прям начало прикалывать этот стелс с лазерной пухой. Полагаю, можно было и другим путем вниз попасть. Раз там дверь есть. What the hell was that? Это я. Я думал, ты спряталась, ну ладно. Все-таки покоцали немножко. О, медвежонок. Что это такое? Невозвращенная книга. Так. Хрена себе. Тетка все-таки по звуку просто так показалась. Так, примем. Где стимулятор? Спасибо. Медальон. Шпилька психа. Got it. Какого черта? Жахнул так жахнул. Миниган. Патроны для минигана. Опять завтраки, это что такое? Скидар. Так, надо проверить, все-таки эта комната, она достаточно большая. Окей. Окей. Опять кексы, веселые ребята. Я бы на самом деле попробовал бы кексы под названием «Веселые ребята». Звучит неплохо. Так, ну это другой путь вниз. Тут я не был, да? Ух, они прям в бочках чуваков сжигали. Нормальная такая камера. Что? Серьезно? Давайте оденем, она, по-моему, какая-то прикольная, со звездочкой. Металлическую выкинем. Все, пес, стелсим дальше.
кто-то ныкает, а? Он из него вылез или как? Армейский шлем. Упс. Какой-то ключ подобрал от какой-то комнаты, но, по идее, я больше тут ничего не вижу, так что можно сваливать. Так, ну что, наверное, сделаем здесь очередной перерывчик. Побывали еще в одном интересном месте. Ух ты, когда крыс. Сейчас. Петух, попади, ну что ты такой мудак, а? Что? Ты какой-то катакрис с бомбой на себе прибежал, или что произошло? Сейчас еще раз. Мне понравилось. Это и правда катакрис с бомбой. Да, догрызай меня. Что ты сделал, пес? Хотел умереть, у меня нога сломана. Она может быть и две. Все плывет перед глазами. Я закончу то, что начал этот ублюдок. Где? Покатит. Я кинул? Или что? Так, ну что, закончим, правда, на этом эту часть. И продолжим следующее. А пока всем спасибо за просмотр и удачи. Увидимся в следующей части.